Всем привет, друзья! С вами Эверест Блог, и с вами я, его ведущий Умит. В сторонку отойди, да? Это Эверест Блог, и с вами Хурик Местный. И сегодня мы перетрем за правильный базар. Вот что ты сейчас такое говоришь? Вот что ты говоришь? Тебя сейчас многие не поняли. Друзья, сегодня мы хотим поговорить о культуре общения. Часто ли с вами бывает такое, что в процессе общения у вас возникают недопонимания и, как следствие, ссоры и обиды? Это что за базар? Ты что сейчас чешешь? Давайте уже начнем. Итак, друзья, 5 ошибок в общении с людьми. Ошибка номер 1. На разных языках. У каждого человека имеется свой лексический ряд, которым он активно пользуется. Он зависит от его воспитания, среды, в которой он вращается, возраста и опыта. Часто ли вы не понимаете словечки подростка? Всегда ли вас понимает пенсионер, когда вы, например, говорите: «Пожалуй, лук у меня сегодня не айс». Ну или «это крутой топ». В общении с людьми старайтесь учитывать этот фактор. Употребляйте те слова, которые понятны и им, и вам. Иначе разногласий и обид не избежать. Ошибка номер 2. Вербалка и невербалка. Всегда ли ваши слова соответствуют вашему тону или вашим жестам? Если вы говорите человеку унылым тоном «Сегодня такое прекрасное утро», эта фраза вряд ли поднимет ему настроение. Да, он явно засомневается в том, что вы действительно хотите с ним пообщаться. Собеседник в первую очередь считывает интонацию, а уж потом вникает в смысл ваших слов. А ваши истинные намерения выдают ваши жесты и позы. Причем человек воспринимает их на подсознательном уровне. Старайтесь, чтобы смысл ваших слов и то, как вы их произносите, совпадали. Ошибка номер 3. Боязнь уточнить. Отчего-то часто нам неловко переспросить человека, что именно он имел в виду. Возможно, причиной неловкости является страх показаться неумным, несообразительным или бестактным. Однако, когда цена ошибки довольно высока, стоит все-таки уточнить. Если я правильно вас понял, вы хотите, чтобы я принес вам отчет не позже 3 часов? Согласитесь, уж лучше минутка неловкости, чем загубленное дело. Ошибка номер 4. Перенос настроения. Привычка отсутствовать здесь и сейчас может создавать трудности в общении. Например, вы общаетесь с соседкой на нейтральную тему, но в это же время думаете о неприятностях на работе, в 100-й раз сердитесь на шефа или коллегу. Ваши переживания отразятся в вашей интонации, и собеседник их почувствует. Тон голоса, выражение лица, ваш гнев на случайное замечание соседки – все это не относится к ней лично, однако обижает именно ее. Постарайтесь во время разговора полностью погрузиться в него, отбросив мысли о посторонних предметах, сосредоточиться только на собеседнике. Ошибка номер 5. Споры на пустом месте. Вам, возможно, очень не нравится образ мыслей вашего собеседника, но вы-то к нему сейчас обратились с конкретным делом. Помочь с документами, пропылесосить комнату, продать свой 5-й iPhone. Однако вы легко отвлекаетесь от своей цели и принимаете с ним спорить об одежде, политике, знаменитостях. В общем, эти споры только усложняют ваше общение и не способствуют достижению цели. Подумайте, так ли вам важно, каких философских взглядов придерживается ли водитель такси? Ведь вы сели к нему, чтобы он вас отвез куда-то. Вот и говорите с ним об этом. Ну что ж, друзья, это были именно те ошибки, которые мы чаще всего совершаем в процессе общения. Но теперь-то вы знаете, что ее совершать не стоит. И мы просто уверены, что теперь ваши собеседники будут просто в восторге от беседы с вами. Всем пока, это был Эверест Блог. Смотрите нас, подписывайтесь на наш канал. Canon. Нормальная камера. Как раз у Борота сегодня день рождения. Подарю. Смотри больше новых роликов и найди свой стиль. Переходи по ссылке в описании и подпишись на канал Салон Эверест.